У Євангеліях часто згадується про те, як Ісус зцілював хворих. Цікаво те, що кожен раз це особлива історія. Саме про це поговоримо зі священнослужителем у духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях пастор Ярослав Черепін. Доброго ранку, Ярославе. Доброго утра. Дякую, що ви сьогодні з нами. І сьогодні хочеться поговорити про. Такі цікаві дії Ісуса, коли він зцілював людей. Взагалі, Ісус, я так розумію, досить багато приділяв часу саме зціленню людей. І які, от ви найяскравіші історії, пам'ятаєте про це Зцілення в нього супроводжували, по суті, всю його служення поки Він був від початку до І, Мені здається, більшість людей саме через це за ними ходили. Ну, некоторые да поесть еще, еще ходили, да, истории а, знаю, когда он так. кормил, но большинство, да, действительно болели. Истории 38 лет, мужчина болел, лежал возле купальни Вифезда. Угу. Христос, проходя мимо, подходит и спрашивает, хочешь ли быть здоров? Хочу, говорит, но ну, никто не может меня окунуть в эту купальницу. Он говорит, вставай, иди. Тут не мог поверить, встал, пошел. Другая история, прокаженный. Он спрашивает тоже, хочешь ли ты быть здоров? Тот, хочу. Ну, тот говорит, хорошо, иди, покажи священнику, будешь здоров, там омойся, все. То есть нормально, исцелили его. Женщина пришла, 12 лет страдавшая кровотечением. Пришла, сама дотронулась к Иисусу, он даже никаких действий к ней не предпринимал. Она сама дотронулась тихонько, и у нее кровотечение остановилось. Она почувствовала, что она здорова, пошла довольная, счастливая. Где-то Христос... Вот как бы, ну не через время говорил, через расстояние. Он говорит, Верни, вернись домой, твоя дочь исцелена. вам, наверное, Да, не присутствуя на месте, а просто сказал, что там уже все на месте. Тещу Петра исцелил, в горячке она была. Очень много этих историй, они просто на каждой странице Евангелия их исцелялось, исцелялось, исцелялось. что, ну, например, не все даже записаны в Библии, Наверное, да. записаны такие наискривленные. В Евангелии Теанна сказано, что если бы писать обо всем подробно, то на то время бы и книг бы не хватило, да, mm -hmm. сколько было сделано Христом. Здесь только самые яркие основные, которые запомнили апостолы, они написали об этом. Вот mm -hmm. э, постоянное запитание: почему Иисус до каждой личины подходит якость особливо? Комусь він е, просто сказав, от як ви кажете, на відстані, так, угу. він сказав і все, і там сталося. А комусь він брав якусь там. Е, Сліпорождений, бру... коли народився, Він е, плюнув на землю, зробив таку плю... кашицю, глаза йому помазав. Так, для чого? Невже Ісус не міг ну, сказати раз, все, і Він, він все бачить. Міг ж, для чого? Мог. Це все? Е, в принципі, Христос мог тоді не приходити на нашу землю, Він теж мог так сказати. Всі да? И все было бы прекрасно у людей. У него был каждому подход. То есть, когда он приходит к человеку, который 38 лет болезни, Он спрашивает его, хочешь ли быть здоров? Ну вот если бы мы 38 лет болели, и такой вопрос: ну, ты хочешь, ну, естественно, хочу, а что, что я тут делаю? То Христос хотел здесь, чтобы Он действительно переоценил. Вот ты действительно хочешь этого? Это твоя самая главная нужда в жизни, которая вот сейчас есть. То есть Христос искал каждому подход. Ну, у человека больные глаза. Он делает ему брение рядом находились другие люди. Они тоже наблюдали. Для фарисеев тоже было опасно делать что-то такое сверхъестественное. Просто вот. Потому что они всегда за ним пристально наблюдали, могли обвинить в чем угодно. Поэтому и Христос делает вот периодически такие моменты, ну, каждому по-разному. Да? Вот ему помазал глаза, как будто бы там лечебной мазью какой-то помазал. Да? Пожалуйста, иди умойся, все будет. Чтобы со стороны других не было к нему каких-то претензий, что он здесь какой-то чудотворец. Он просто Кожному его його подход к каждому человеку, тому що кожному нужно було на його уровне ответить. Плюс другие що наблюдали, смотрели, могли уловити Христа в этом. Mm -hmm. Тобто, все ж таки, я думаю, що він дійсно знав от, серце навіть і, і людини самої, що як до цієї людини достукатись і, і підійти. Ну, ще інше, він от він зцілив. Ну, і потім каже, біжи, покажися священнику. А ну, для чого? Для чого тепер уже показувати священнику, якщо е, дуже часто він себе навіть в якійсь мірі протиставляє цим священикам? Смотрите, яка історія по прокажонам. Проказы это была такая болезнь, с которой люди не могли жить э, в одном обществе. То есть это была очень заразная инфекция, которая передавалась. Поэтому, когда у человека появлялась какой-то нарывчик на теле, он должен был показаться священнику. Если определялось, что это действительно является проказы, человека э, отправляли в другой город, он там жил. И всю свою жизнь, оставшуюся, он жил в этом городе, он не имел права появляться среди а здоровых то, то есть, там людей. За, за, станом... за территорией это был отдельный карантин, городочек, то, да, карантин то, то такой. На всю жизнь фактически он там оставался жить. Если был случай, что он начинал выздоравливать сам по себе, вот так происходило, он должен был прийти к священнику, показаться. И священник должен был наблюдать. Действительно, проходит, например, проказы. И там целый ритуал очищения должен был пройти. Там просто это занимало целую неделю. Нужно было птичек взять, нужно было и сов, взять кровь там принести в жертву то есть это длительный процесс занимало но этого требовало то служение или скажем процедура медицинская так не знаю назвать ее можно того времени что священник должен был удостовериться что он чистый и провести вот это служение очищение этого человека ну, и... чекай, ты, Еще сам бог Иисус же разумеешь, что он Бог, так? Сцелил. Это что, значит точно, что Он сцелил. Да, но Для чего те это священники, которые, или те фарисеи, которые были рядом, они что, не воспринимали Христа как того Мессию, который должен был прийти, как Бога? Для них это и был вопрос такой, политический. Поэтому э, Христос поступает здесь очень мудро. Он действует по их законам. Он исцеляет, он действительно дает эту надежду человеку, он дает ему здоровье, но он говорит, иди и сделай все по закону, как надо. Ведь с этого человека ничего не убудется сделать все по закону. Почему? Если бы Христос просто исцелил и сказал, не надо теперь этого делать, его бы обвинили в чем? Ты не придерживаешься законов Моисея. То есть это какой-то бунтовщик, революционер, ломает всю систему, пришел, его бы, жизнь Христа могла бы гораздо раньше закончиться. Поэтому Христос очень мудро здесь поступает. Он действует по законам тех, того времени, которые были, и он отправляет его к священникам. Хотя он уже был здоров, он получил исцеление, но Христос поступает так. Все-таки правила нужно выполнять. Совершенно верно. Он этим шляхом. Доброе. Хотел спросить, чи были выпадки, когда Иисусу не удалось какое-то сделать. Была особая и... территория. Написано, когда территория, он пришел э, в свое селение, в свои города, вот, где он жил, там рос, его видели там э, в Назарете. Э, написано, он не смог сделать многих чудес. Он не смог сделать многих чудес. И всего лишь по одной простой банальной причине. Написано по неверию их. А дальше он говорит. Потому что ну, пророк всегда везде, он в чести, в почести, да, его узнают везде. Но в своем родном, к сожалению, пророк бывает без чести. Ну, потому что он рос среди своих, его видели как простого человека. Ну и тут прийти, ну что он может сделать? Он же такой же сам, он не медик, он плотник. Чем он может мне помочь? И люди не воспринимали Христа. То есть они вот в своем неверии, они и не получали ответа на свою просьбу. Женщина, которая 12 лет кровотечением страдала, она сама пришла, дотронулась и тихонечко хотела уйти. Но Христос говорит, у нее есть вера. Ну, дальше мы знаем эту историю, да, о чем она говорит. Uh -huh. То есть он обратил внимание именно на ее веру. Твоя вера спасла тебя. И неоднократно Христос при исцелении он говорил: твоя вера спасла тебя. Иди, больше не греши. То есть э, вера человека играла колоссальную роль здесь. Если человек верил, он получал по вере своей. Ну, добрый ж лежит Бог? Неужели Он э, обмеженный нашей верой? Нет, Бог не ограничен, Бог может исцелить кого хочет, когда хочет так, и каким ну. путем хочет. А, оценит ли это человек? Нужно ли это человеку? Боже, исцели мою печень, чтобы я мог свободно пить и она у меня еще могла дальше существовать. Ну, это абсурд, да? Но почему Бог не отвечает? Разве Он ограничен? Я же попросил, потому что Бог знает, кому что лучше, в какое время необходимо дать какое исцеление. Поэтому. Вера наша, она и показывает, я нуждаюсь в этом, нужно оно мне или нет. Опять же, вера – это доверие. Я молюсь, Боже, исцели меня, дотронься до меня, сделай что-то в моей жизни. И это доверие. Бог может исцелить, а Бог может и не исцелить. Это его право, он решает. Потому что написано, что тела наши – это уже не наши. Павел пишет, вы что, не знаете, что ваше тело является храм Святого Духа? Вы не свои, вы куплены дорогой ценой. Поэтому здесь этот момент доверия, момент веры. Якщо <тит> Богу надо, Він зселіт. Якщо Богу не надо, вони не ісцеліт. Це його право. Тобто, я думаю, що багато хто сьогодні, от читаючи Євангеліє, він в якійсь мірі заздрить тим людям, які жили в той час. Тому що був Ісус, він ходив, і от люди вірили, і вони зверталися до нього. Ісус там торкався, або просто uh -huh. навіть сказав, і все, людина вже зцілена. І е, навіть от була б сьогодні така паличка виручалася. Так, да? і навіть були. Я от пам'ятаю, написано, що були деякі навіть міста, де жодного хворого не залишалося. Всі були зцілені. Е, чому зараз так не відбувається? Uh -huh. через то, что Иисуса тут нет, или как? Нет, ну это, как мы сказали, уже хорошая палочка-выручалочка, да? Человек не ценит. Человек ценит, когда он теряет. Ну, например, человек не ведет здоровый образ жизни, ест очень жареное, жирное, перекусывает, на ночь наедается, и у него, естественно, будет страдать его организм, у него будет ожирение, у него будет лишний вес, у него будет давление подниматься, то есть его будут сопровождать эти проблемы. И он будет молиться «Боже, дай мне здоровье». Но есть же законы физики, ну, законы жизни, законы здоровья. То Христос оставил принципы здоровья здесь в Библии оставлены. Да? Для чего? Для того, чтобы человек поддерживал свое здоровье. Угу. Если случается ситуация, которая из ряда вон выходящий человек вел здоровый образ жизни, заболел. Да, Бог может ответить. Бог может вот так просто взять и исцелить, подарить здоровье человеку. А может и не, пусть... а может и не ответить. Потому что это, например, возможно, человеку дано для того, чтобы он э, принял Христа, осознал свою греховность. В случае с Навуходоносором, ну, у него немножко другая как бы, ситуация была, но тем не менее. Он 7 лет был как животное, э, оброс, скорой. да, психическая болезнь. Для чего было дано этому? Для того, чтобы он смирился и принял Бога в свою жизнь, да, покаялся перед ним. И написано, прошло это время, он признает Бога, признает его владычество. Ему это послужило на пользу. Можна було б бы сказати, ну, полгода би вистачило. Так, да, ми можемо розсуждати, ну Бог жовмє все таки нас. Йому відніє, коли нужно і сколько человек. Это наша задача все ж довіритися Богу. Це и... момент довіри нашого. Так, дійсно. Ну а як ви ставитесь до тих ситуацій? Бувають такі там різні шоу, релігійні шоу, я би назвав їх так, де масове зцілення, коли люди там встають із інвалідних візків і так далі. Як ставитеся до цього? Це правда. А, чи я це не правда? був на таких шоу. я видел по телевизору, как они проходят, да, ну, так парадоксально оно так и называется, шоу, да, такое исцеление там. Эм, смотрите момент Христа. Христос нигде не собирал людей, он не вешал афиши, нигде не объявлялось, приходите в такое-то время, я всех исцелю. Он имел этот дар исцелять. Он мог это делать, потому что ну, он Бог, он имеет на это право. Где он приходил, в какое селение, люди сами к нему обращались. У меня есть проблема. И он сидел лично с человеком, общался, говорил. Вот эти примеры, которые мы привели. Он сам лично подходит к человеку и говорит, ты хочешь быть здоровым? И он с ним беседует. Но Христос не собирает специально всю толпу народа и говорит, идите сюда, сейчас увидите, сейчас такое произойдет. Да? Он нигде не махал своей одеждой, там вот... Угу. Все просто происходило. Христос говорил, ты будешь здоров, тебе помазал, иди умойся. То есть все происходило без вот такого эмоционального всплеска какого-то. То есть все происходило логикой, разумом, верой, восприятием вот Христа, да, доверием Христу. Поэтому я немножко все-таки отношусь скептически к тому, что происходит. Я не знаю эту всю внутреннюю, ну так скажем, Кухня, кухню, это да? правда, так. насколько это правда организовано. Но я понимаю, что если человек верит, он и дома может помолиться, и Бог ему ответит так, напрямую. Возможно, это через врача какого-то он ответит, лечение назначат, через лекарство. Еле помазание, так? Еле помазание, обряд в Библии, который оставлен, да. У Бога разные способы есть. Бог может и так дать спасение, и исцеление, может через лекарство. Главное, Библии, что действительно, главная вера, такая доверие до Бога, стосунки с Ним. И вот, как действительно, Иисус завжди наголошил на этом, иди, и больше не греши, да. так? Я бы, может, добавил, по, по вот этим исцелениям, мы должны понимать, что есть две силы. Есть Божья сила, есть сила дьявольская. Поэтому опасно здесь заигрывать с вот такими разными сеансами да, по исцелению, потому что ну, человек может прийти, казалось бы, с благих намерений, здоровье свое поправить, но, к сожалению, он может попасть где-то на какую-то ловушку дьявольскую. Поэтому uh -huh. нужно внимательно изучать Библию, смотреть принципы, которые оставил Христос, жить согласно этих принципов, увидеть веру эту, которую Христос uh -huh. хочет, чтобы в нас было, исследовать этой вере и доверять Богу. Дійсно, так і є. Дуже дякую за цікаву тему. Слава було. друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як зцілював Ісус. з нами. Був священнослужитель Ярослав Черепін. Друзі, довіряйте господу. Якщо у вас залишилися якісь запитання, або ж ви хочете вивчати біблію. Будь ласка, телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, наші священнослужителі завжди готові вам допомогти. У нас зараз музична пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.